Друзья, рад всех приветствовать на канале про выживание. Сегодня хотелось бы рассказать о таком обычном аспекте выживания в походах, в рыбалке, без разницы, о розжиге костра. Казалось бы, вроде обычный розжиг костра, но все не так просто, как кажется. Потому что бывают реально всякие ситуации в лесу. Может случиться все, что угодно. Поэтому, я думаю, каждый должен знать, как это легко сделать. Самое главное, что вы должны понимать, что с собой в лес всегда нужно будет брать. А куда я ее дел? Вот такую зажигалку. Либо обычные спички, банальные. Это самое первое важное правило при, грубо говоря, выживании в лесу. То есть вы прекрасно должны понимать, что заблудиться в лесу просто так невозможно. То есть это по какой-то причине вы сюда пошли, там, неважно, на рыбалку, на охоту, там, я не знаю, каких-то белочек там фотографировать или просто походить свежим воздухом, подышать. Для курящих, конечно, это да, это легко. То есть у них всегда в априори будут лежать спички, там, зажигалка, хоть что-то. Но если вы пошли в лес не курящий, обязательно берите с собой спички. Просто в рюкзак, там, в карман бросьте вы где-то несчастный коробок или несчастную зажигалку, и все. Не надо вот этих самых новомодных вот этих, как они там называются, черкаши, вот эти там еще какие-то вот эти все черкала. Это все херня. Да, конечно, можно, в принципе, там повешать, я не знаю, или бросить в карман. Ну, смысл, когда есть обычные банальные спички. Ну, я не знаю, это есть там, которые такие, как их сейчас правильно назвать, староверы какие-то, которые там вот это вот любят там черкалом почеркать там, блин. Смысла я в этом не вижу. Банальные спички, банальная зажигалка, а вот что вам нужно при розжиге обычного костра. Неважно, какой лес будет, сырой лес будет, сухой лес будет, там, я не знаю, под снегом будет. Без проблем все можно развести. Сейчас покажу и расскажу. Первое и самое главное, что нам надо, это найти березу. Я не знаю, в каком вы будете лесу, что у вас не будет берез. Это шанс какой-то там на миллион. Березы, по-моему, есть везде. Вот вам, пожалуйста, вот они. Вот она, кусочки коры. Неважно, какая она будет, сырая, сухая. Вот у меня кора сырая, потому что перед выпадом снега шел дождь. Даже когда потом снег лежал, дождь шел. Она сырая кора. Но она разгорится. Из-за того, что она вот такая вот тоненькая, этого будет достаточно, чтобы разжечь костер. Походите в округе, посмотрите, по-любому берез вокруг, березы, вернее, вокруг есть хоть какая-то одна, но попадется. Достаточно отковырять, я не знаю, там, ну не как вот у меня, конечно, да, вот она стоит вот такая вот. Где-то толстая береза есть, где-то этот. Ну, я думаю, никакого труда не составит найти и поковырять кору. Ну, конечно, ситуации все-таки бывают разные. Если вы попали в такой лес, где абсолютно нет берез, банально находите сухое, высохшее дерево, находите на ней веточки. Просто если вот такой аспект, если вы заблудились зимой в лесу, то есть травы сухой вы уже не найдете. И вообще сухого чего-то вы уже особо не найдете, все будет сыровато, потому что зима, потому что снег, сырость, перед снегом по-любому дожди шли, это все не успело высохнуть, выпал снег, и достаточно тяжело будет разжечь. Но можно. То есть что-то шарахается. То есть, если нету березы, находим сухое дерево, наламываем вот таких вот тоненьких веточек. Вот я сейчас покажу просто на примере. Ну, это сырая веточка. Вот таких тоненьких веточек наламывайте. Не ленитесь просто, не надо там сразу наламывайте их вот такими вот брусочками. И складывайте, грубо говоря, вот так вот шалашик. Как пионерский костерчик маленький. Накладываете, и она разгорится от любой спички. Вот эти любые тоненькие, вернее, вот эти веточки разгорятся от любой спички, от любой зажигалки. Неважно, сырые, сухие они будут. Если они будут, как сказать, с мертвого дерева, с сухого дерева, они загорятся. Разжигаете и потихонечку, потолще веточки накладываете, и у вас костер разгорится. Это проверенный способ уже веками, годами. Просто не раз так разжигал костер. Разжигал, правда, одной спичкой разжигал. И сырые доски эти ветки, и этот разгоралось без проблем. Поэтому не надо думать, что это невозможно. Все это абсолютно возможно. То есть находим место для костра.
Подчищаем. У меня здесь, конечно, уже костер много-много раз горит. Подчищаем, чтобы желательно не было какой-то сырости. Если есть, например, кора, вот так вот бросили кору и на ней сверху разжигаете, чтобы снизу что-то было, лежало. Вот вам, пожалуйста. Ну, вот, грубо говоря, вот такие веточки. Это лишнее убираем. Просто говорю, если нет коры, если она есть толстая, там сырая, то тоненько-тоненько ее нашкуриваете вот такими маленькими. Может там, правда, заморочиться, если есть у вас какой-то ножик, например, там пошкурить ее немножко, чтобы она вообще мелко, как пыль была. Также можно сухую какую-то веточку постругать. Даже сырую веточку, все равно это все разгорится. Если коры нет, тогда уже, говорю, вот таких веточек вот. И вот так вот накладываете шалашик. Если, например, у вас нету коры, наделывайте это вот, поджигаете, все это загорится. Буквально там от одной спичинки это все можно разжечь. И делается все вот так. Бах. Видите, кора тоже сыроватая. Ну, если ее еще тоньше расслоить, ногти, думаю, есть у всех, она спокойно загорится. Просто возьмем такой аспект важный, что в экстренных ситуациях человек думает совсем по-другому. И вроде бы из банальных вещей может сотворить чудо. Пожалуйста. Фу, дымяра. Вот и все. Буквально 5 минут, и костер разведен. Все достаточно просто. Я не знаю, не надо с этого делать никакой трагедии, никаких там квестов, грубо говоря, что это очень-очень тяжело и сложно. Все достаточно просто. При главном, важном аспекте, что вы взяли с собой спички и зажигалку. Если вы пошли в лес и там заблудились без спичек и без зажигалки, знайте, вы олень. Это, просто по-другому не скажешь. Это реально надо быть каким-то альтернативно одаренным, чтобы пойти куда-то на речку, в лес, там, по грибы без разницы, по ягоды, и не взять с собой спичек. Это пиздец. А все вот эти новомодные, говорю, черкала, все это все полная хрень. Не знаю, я обязательно с интернета все закажу это. Попробую, сниму какой-то ролик для вас, чтобы показать, как это все работает. Но к черкалу там надо ножик, там что там еще надо, я так смотрел, как они там работают. Еще там что-то надо. А смысл? Спички, блядь, или зажигалку брось в карман и пиздуй в лес. Не понимаю. А разжечь, пожалуйста. Горит? Горит. 2 секунды зажигалкой. Пожалуйста. Если вы жить захотите, вы пробежитесь по-любому в лесу. Вы же так не встанете тут в лесу и помогите, я заблудился, будете ждать. По-любому будете блуждать по лесу, по территории. По-любому найдете березу. Найдете березу, найдете кору. Найдете кору, разожгете костер. Не найдете коры, наломайте веток. Еще раз повторю, маленьких наломали, накрошили их вот так вот. Можно сделать, как раньше. Вот все, я уверен, баловались из спичек раньше в детстве. Строили вот такой колодец. Потом чих, он разгорался. Также можно с обычных веточек этот колодец сделать. Разожгите, он махом вспыхнет. Сырые, не сырые, вот они разгорятся. Это 100%.
Просто на сырые надо, ну, чуть-чуть больше времени. Если они очень тоненькие, они от огня просто сами моментально высыхают, моментально разгораются. Все. Так что, мои дорогие зрители, не глупите. Берите с собой всегда спички и зажигалку. Либо зажигалку, вернее. Таскайте в кармане, если вы идете в такие подобные места. И просто не будьте оленями. Учитесь разжигать костры. Посещайте почаще природу. Всем пока.